И снова всем привет! Сегодня будет коротенький ролик о том, как отрезать гипсокартон. Самый простой, быстрый и эффективный способ. Если нужно произвести какой-то криволинейный отрез, например, вырезать какой-то угол, да, квадрат, то для этих целей будет самым подходящим инструментом электролобзик с мелкой пилкой, с мелким зубом. Но в подавляющем большинстве случаев нам требуется произвести прямолинейный отрез вдоль или поперек. С этим справится даже вот такой самый обычный канцелярский нож. Ну, конечно, обычно это делают специальными строительными ножами. Они такие помощнее, побольше у них лезвие. Но даже вот этот малыш справится прекрасно с этой задачей. Сейчас я вам быстро все покажу. Так, золотое правило: 7 раз отмерь, один отрежь никто не отменял. Мы сначала отмерили, как следует, нанесли меточки карандашом. И все, кладем в правило, либо любую речку прямую, да, главное, чтобы она была ровненькая, прямая. Будем по ней производить отрез. Лезвие вот так вот немножко выдвигаем. Сильно длинно его выдвигать не надо, чтобы оно лишней нагрузки не испытывало, не сломать его. И опять же контролировать глубину реза. Нам глубоко резать не нужно. Нужно только прорезать картон, вот этот верхний слой картона, и немножко, буквально на пару миллиметров, подрезать гипс. Вот и все, как видите, дело 5 секунд. Убираем правило и поднимаем наш лист на ребро, либо переворачиваем его, либо просто можем поднять вот так на ребро, поставить. Теперь, когда мы его поставили на ребро, просто переламываем его к месту разреза. Вот так вот это легко делается. И теперь нам нужно с внутренней стороны этим же ножичком прорезать картон, так как лист сейчас держится только вот на этом картоне. Разрезаем картон. Вот и все. Все элементарно и просто. Как ни странно, некоторые люди задают вопросы: это ты разрезал поперек, а как разрезать повдоль? Абсолютно точно так же, что повдоль, что поперек, что под углом, наискосок. Гипсокартон внутри имеет однородную структуру, поэтому повдоль или поперек, под любым углом, не имеет никакого значения. Вот сейчас на срезе очень хорошо видно глубина, на которую мы делали надрез канцелярским ножом. Вот видите, буквально 1–1,5 миллиметра. В общем, от миллиметра до 2, глубже не надо. Все прекрасно отламывается. Ну вот и все. Надеюсь, ролик был для вас полезным. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.